прошлом году позвонила невестка и говорит, что мама, наверное, ты приезжай, потому что мне нужно лечь в больницу. Там какие-то воспалительные процессы по-женски начались, а маленький ребенок, в общем, не могу оставить, приезжай ты. И я ей говорю: Люба, я же тебе дала серебро. Берешь 2 капсулы, то есть это всем нам надо. 2 капсулы разводите на пол-литра теплой кипяченой воды и просто спринцуешься. Вот ей такое, ну все. И прошло уже 2 недели, я забыла за это. А потом звоню, говорю: ой, а приезжать или не надо? Она говорит: да, мам, один раз проспринцевалась, и все. Вот это вообще, я взяла себе как за правило, то есть я обязательно раз в месяц эту процедуру делать, потому что вот я книгу не взяла, вот эту коллоидное серебро на страже иммунитета, лучше просто ничего нет. Я свои результаты скажу, какие. Вот первый результат, это был у меня на Сиэнерджи. Только Аврора в мае месяце начала, как мы да, присоединились к Авроре, и вот я взяла Сиэнерджи. Пить его я вначале не могла. И мне тогда врач сказала, что значит у тебя проблемы с поджелудочной. В общем, разводи его в маленьком количестве воды, пей через трубочку, но пей. И вы знаете, вот я выпила 1 баночку, потом у меня бабушка там отказалась, у меня 2-я, и результат какой был? Я всегда чистила свой язык там, утром, да, нос промываю, язык чищу. И тут я просто про это забыла. Приехал мой младший сын домой, и его надо было к стоматологу. Вот я говорю: ну покажи там зубы свои. И смотрю, господи, у него язык белый весь. А у нас врач всегда, когда проводила диагностику, она всегда смотрела язык. И по языку она вот там диагностировала или поджелудочная больная, или если желтый налет, то это желчный пузырь и печень. Если белый, то это желудком проблема. И вы представляете, я подхожу к зеркалу, смотрю, у меня совершенно чистый, как у ребенка. Язык вот розовый, никакого налета. Если бы я еще что-то принимала, было бы вот как-то, ну, а так ничего, только Сиэнерджи. И все, я взялась. А? Не, как бы вот питание, что было до и после, то же самое. Только вот добавила 1 продукт Сиэнерджи. И вы знаете, я вот за 2 года, его же 1 раз в день, пол чайной ложечки хватает, здесь получается 45 дней. То есть это очень экономно. Если по пол чайной ложечки 1 раз в день утром. И этого достаточно, чтобы вот так потихоньку восстановить свою поджелудочную. Это главный орган у нас. Вот, это то, что у меня сейчас постоянно, сама принимаю. Это на постоянке 1 раз в день, а на очистке 3 раза. То есть хватит на 2 недели, получается. Посчитали. Да. А так вот на постоянку я все равно. На очистке 3 раза в день? Да. Перед Все серебром? время перед едой, перед серебром. Значит, его, потом серебро, потом еламил, потом через время еда. Еда с едой. С едой в начале еды. Еламилом портим еду для паразитов, чтобы они ее не хотели, чтобы разбежались. Второй продукт, который я всем говорю, что это должно быть как зеленка в каждом доме, это серебро. Это то, что есть у меня. И первый, я как бы вначале носила его всегда с собой, и всем, у кого какие-то, кто-то кашляет, у кого-то ангина, я просто пакетик маленький отсыпала 3-5 капсул и давала с собой. И вот очень был такой яркий пример, тоже я Лене рассказывала. У моей подруги мама, бабушка, 80 там с чем-то лет, лежала в больнице, и там открывали окна, и она простыла, а лежала с давлением. И кашель был такой, что она не замолкала кашлять ни днем, ни ночью. Они уже там ей сделали рентген. Но у нас же как? Рентген будет готов через 3 дня. Потом ее записали на прием к пульмонологу через 4 дня. Умереть можно, пока дождешься. И я ей дала 5 штук. Вот говорю, это бабушке подарок от меня. И все. Она в субботу домой приехала
где-то в 9 вечера, напоила бабушку, и в воскресенье вот выпили остальные там 3-4 капсулы. И все. Они мне в понедельник звонят, и Марина спрашивает: Валя, а что это за волшебные капсулки? Я: а что? Она говорит: бабушка не кашляет. Представляете, она мне говорила и лазолвал, и бисектолы, и всякие антибиотики, чем она ее только не поила. Ну и как результат бабушка сразу спрашивает: а что там есть от давления? Она ей говорит: мама, это не аптека. Ну, в общем, покупку они сделали намного больше, не одно серебро. Они взяли и от давления, там, и всего. Ну и я вот в прошлом году, когда работала в аптеке, я провизор, Лена еще говорила: как ты не боишься? 3 камеры наблюдения. Вот одна сзади, одна сбоку и одна вперед. Но когда, вот представляете, одна аптека, да, и постоянные люди приходят, мне пришли, взяли на 1500 противовирусные. В прошлом году такой был вспышка. И проходит 3-4 дня. Они возвращаются опять. И опять с новым списком. Опять берут. А потом уже просто приходят и говорят: ну, пожалуйста, порекомендуйте что-нибудь эффективное, потому что ничего не помогает. И все, я доставала и давала им 5 капсул, просто давала. Говорю: вы мне обратную связь дайте, позвоните потом и просто скажите. И вот то же самое было. Люди приходили через 2-3 дня и говорили: а что это такое? Ну, продайте нам, пожалуйста, где это взять можно? Ну вот как-то так. То есть вот это Аргент Макс? Аргент Макс. Хозяйка моя, Любовь Владимировна, тоже, она вначале так говорила: это ж БАДы. Ну, Валя, ну не надо там. Вот массаж делаешь, делай. Не надо мне ничего впаривать. Я: хорошо. А у нее дома кот, Мейн-кун, Джой. И они игрались, и он ее поцарапал. Я не видела этого, я увидела на второй день. У нее рука была, вот он ее укусил и расцарапал. И это было уже очень красное, покраснение такое жуткое. И я говорю: так, быстренько. Побежала, взяла серебро, на спонж намочила его в теплую водичку и насыпала, одну капсулу высыпала. Приложила и забинтовала. На следующий день уже осталось только возле укуса. Опять повторили процедуру 2 дня, и ничего от кошачьего укуса. Ничего не осталось. В результате она: так, мне надо 6 штук. Сестре, там, подруге, всем вот так вот. Вот так вот. А бабушка что делала? Внутрь пила или полоскала? Пила. Бабушка пила. Ангина за 1 день я в Одессу передала ребятам. Там мама и 4 детей. Она говорит: Валя, такого не было никогда, чтобы я от ангины за 1 день избавилась. Ну вот это вот коллоидное серебро. Это уникальный продукт. Вот это то, что надо. Ну а так все остальное тоже. Мне еще нравится очень. Здесь вот Green Kelp. Вот у кого проблема со щитовидкой, великолепно вообще. То есть сразу такое расслабление, замечательный продукт. И есть силы. Вот когда усталость жуткая, вот ты, ну нет сил. Это, ну, я знаю, откуда у меня ноги растут, да, вот это проблема со щитовидкой. Green Kelp 2 штучки выпиваю, и вот сразу хорошо. Вот. Симбион есть постоянно. Ванну делали. В общем, я все, у меня дома силицитин. Ой, спасибо большое Наталье Сергеевне. Я летом очень сильно отравилась арбузом, и у меня начали сыпаться волосы. Уже вроде бы выздоровело все. И потом Наталья Сергеевна сказала: пропей силицитин. Ребята, это песня. Я какие шампуни, там, бальзамы, ничего не помогало. Силицитин, одной упаковки мне хватило, чтобы вот это все выпадение волос прекратилось. Почистила печень. Да, почистила печень. Перестали И выпадать. все. Что в составе? Силицитин, а здесь же расторопша, кремний, Расторопша, овес и лецитин. а расторопша, овес и вот этот вот лецитин. Ага, ну я поняла. Да, обалденная штука. Вот это тоже нравится. Ну вот. Сама я какой еще результат? Летом, вот когда отравилась арбузом, вы что, я думала, что я умру.
Если бы не серебро, еще и в чужом городе, поехала в Невинномысск тогда, и меня накормили. Один день серебро, симбион и коралл. Коралл я прямо с пакетиком высыпала. За один день у меня прекратилось все, потому что жуткое расстройство было. Вот так что это все на себе испытано.